Так, и тут сразу начинаются монументы Чеха, правильно? Монументы Колпак. Матвей, тебе пока мне нравится? Нравится пока мне? Ты скажешь, куда мы приехали? Я не знаю. Как не знаю? Ты же мне сказал. А это, Матвей, кукурузник, наверное. А ну, я угадал. Летак Ан-2. Громадина. ракета чи можно залезть туда представляешь подивиться что там в кабине круто это кухня выездник кухни кухни такие а вот еще один такие самые они не такие самые. Так, Матвей. Куда ты побег? А ему Катюша, куда ты Да, хороший. Катюша, Матвей, Катюша. А то град, ты подошел до града. О, так еще куда ты полез? Акация. Ты. Давай, давай, давай. Акация. Вставай тебе. Я дай сфоткаю. Потом покажем. Матвей, ты что, выбрал себе танк? хорош вообще. Пошли на вертолет на маленький поднимемся. В кабину там. В кабину будут. Пришли. Чи пойдем на паровоз? Паров... Нет, Пара... Нет, Пара... Нет, а ну лезь сюда дальше, пойду из окно там, нет, что у него есть. Акация Акация называется. Акация? Да. Где в середине что? Так то моль в середине. Вон ну, камера передаст или нет? Не, она не а не, не, не видно, Матвей представь на камеру даже видно. здоровый вообще, он такой. Да, и башня у него такая здоровая, да? О, ну, да, ну грады. Сила. И пушки, давай. Пойдем на пушки поднимемся. Давай, там вон пушка есть на четырех колесах даже. Интересно, какие там калибрные. Давайте можемо злізти. Це голять. Яка горочка, ще зачіпайся за той крючок. Пригань. А оце бачиш якийсь поменший. БТР, так, да, з пуш з пулеметом двеким. А де ж це мама ділається? Гля, ти куди залізла? Шо, пупу? -пу. Полезла до мамы. А как ты туда залезла? Потом? Матвей, это опасно. Давай. Ну, не опаснее, чем на горку залазить. Мама, иди, подержи там сына. Иди сюда. Сейчас на твою руку подашь, я тебе тут руку дам. Давай. Тут, блин, деревянный фунт такой. Деревянный? Да держи, да, эту трубу. Ой, еще труба, Матвей. Вот это. Другой рукой Ру... сюда. Матвей, друг... давай. Страшно? <рекрасно> <рекрасно> а я их злазы. Да я как злизом, скажи. А ну, помаши рукой, скажи пока. Высоко? Ну что, давай угля подкинем, да поедем. Мама, ты воду, воду заправила? Ух, Матвей, глянь, топка. А вот тут уголь. Представляю, тут уголь весь. Берут уголь тут. Крыша такая. Это тут наверное, любили, наверное, эти машинисты выглядывать Маши, а из поезда выглядела. и казать туту. А ты... Да, с этой стороны хода нема. С одной стороны только. Сидение. Сидит, дивиться туда вперед. Так. <laughs> да, да. Как они его сюда подоставили? Вертолетом, наверное. А -а -а. Боже, вообще тут рост <laughs> а -а -а -а. Да, завести Ух ты, Матвей, тут аккуратно дайся. Там масло. Давай руку. Мы, ну, мужики, мы не ищем легких путей. Эх, быстро ты, Матвей. Я не успел так. Побег. Побег. Куда ты побег уже? Юля, сфоткай хочешь мне, а? Матвей, пришел разделяться свой любимый БТР. Клеса в рост Матвей. Чухай рэпу, думаю, я же из а Как слазили с паровоза. Иди сюда. На батареи. А батареи? На батареи. А ты туда залез? Нет. Но, конечно, там... Угу. Тебе... Я там. буду тебя да <laughs> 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 не трясет, ну да что ты это сделал? Я хочу на танк. А на танк? А как Давай посмотрим, залазить на него вообще. Ну, сюда давай, вот так. Хотя наверное, вот тут там вот, проще залезть. Да, по гусеницам. по гусеницам. Не, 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 давай сюда. Я тебе руку дам. Ой, вставай ногой давай другой ногой поднимайся поднимай ногу а ну Билли подивись там что там в салоне в салоне смотри что там папа иди подивись как его там звать Не, гвоздика. Та не гвоздика, гвоздійка. А ну ми глянь на мене. Держись. Держись за мене. Держись за мене. За мене. Ні, обнімай. Держись, фото. Давай мені тебе сфотографірую. От так тоді. Ну у тебя зортики першому ходив. А. Це не Катюша. Это не Катюша, Матвей. Это град. Да. А? Катюша, ну, то не Катюша, наверное, ну похоже. Похоже на Катюшу, но то не Катюша. Как заряжать? Да. Да, отсюда ракет, отсюда огонь выходит из ракет. А ракета вперед вылетает. А ну сюда можно подрываться даже. Так, куда его она направлена? О, она в пушку направлена, Матвей. Да? Ага. Прикольно. Ну пошли почитаем что-то такое. На базе зила. На базе зил 131. Броня на стекло. Ты бачу я там на броня на стекло. И лебедка в него есть даже. Так, что это у нас? Катюша, ага. БМ-13 Катюша. Ну, установка Катюша, тики на ЗИЛ-131. Да. ГАЗ-67Б. Mm -hmm. <laughs> Ты бы на таком бы погонял, да? И руль крутится? Сюда за руль. А ну, погазуй. <реш> так сядь хорошо, не обязательно лежать, сядь. Да, это, наверное, оригинальный. Про <реш> пассажиров вообще не думал, хотя тут пассажиров можно насадить гору тела. Что, <реш> Юля, меняем на Ниву? На такого... Меняем! Меняем? <реш> меняем? А? <реш> вот я и согласен уже, меняем. Матвей, ты далеко ка едешь? Матвій. Нет, ми на войну. Пересідай на другу техніку. Бегом, давай, воювати. Ты що за приключай? Да. Маленький, я думаю, можно позаглядать вертолет. Да? Шо, маленький. А, ты тоже не достал, не видно. Ты. Давай, <соцентреский> давай. <соцентреский> Давай наконец давай. Наконец <соединяющие> давай. Не, мать. Не а работает. Работает? Он закрыт, да? А вот видно, педали там. Такие педали. педали. А где а, а, педали? Ну, вот видно, думаю, что это педали. Зачем тут педали? Давай газ давать, там я знаю. Орф стекло, да. А знаешь, что орф стекло? Потому что, чтобы, если какая-то птица влетит, чтобы не поранила штурмана. Водителя. Пилота. О. Папа, там руки ляжут. Где? Папа. Ну, якось туда пролезли. Ты полетел? Матвей, полетел? С мамой? Пока. Держись, а что сейчас она шатается, а? А я залезу и подивлюсь, что там. Подать тебе руку? А ну, Юля, подожди мне, чтобы я не упал. Что-то оно шатается. Да воно тут шатается. Вот так? Ход-ром-ход. Вау. зеркало назад. <laughs> Прикольно. Всегда думал, как они назад дивляться. Вышибают танки Да? Да Круто Они все вышибают танки, Матвей Чего? Они построены для того, чтобы вышибать танки <гум> И, Кстати, папа, ты знаешь что? Пошли дальше да. Маленькая, да? А знаешь, как здесь стрелять? Как она называется, Юля? Это миномет, да? Матвей, знаешь, как за этого стрелять? Сюда в дуло кидается ракета, и вона ну, она выстреливает. За... Там вода. Что? Занятная кулеметная установка. Ты же видишь, этих четыре дула. А там, там. Да, там, там ага. на рабочей техника, да? там давай, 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 Ага. Что значит давай, давай, техника, да? Да давай, давай, ты слышишь, когда он туда беседку для что можно посадить, как ломочка, вот. угу. под под домом, да, под березкой Да, он беседку прикольно придут Смотри, Да, это москвич старый Старый. у 57-44 так, ну что мы пришли сюда? Провизия все равно там в машине наша. Посудим просто. Ну, а ты на ну, улыбнись. улыбнись. Логический конец должен быть. Тебе понравилось наше сегодняшнее путешествие? Ну, no, в смысле. Технику подавились трошки. На воїнів подивилися. Партизанов українських. Mm -hmm. Як этот? Бандеро. Бандера так. А це настоящий сумський. Герой. Ковпака. О! Oh, oh. Как там, Сидор Артемович Ковпак? Ух ты, какие тещины. Мы что, еще мы заедем на цю, на землянку Колпака? На твоей заедем? Есть Можешь и ехать. Да. Она искусственная. А, искусственная, да? Из там отмели, залили. Спасибо. Да, машини опять всі поменялись. <клухи> Чущади ключи от машини. <клухи> Сідаємо, <клухи> поїхали. На біля поїздки пішли. Так, землянка четвертої опергрупи. Чувствовал, что надо было взять фонарик. Так, фонарик включенный на ну, всю. Что тут у нас? А, тут одна тут одна печка, Матвей. Да. Печка, черной топкой, знаешь, Саяк? Это топается в середине. Холодно, конечно, это ты хотела. Погреб целый. Из ну, да. бруса, потолок, а такой. И... Да, да. Что, классно, едем дальше. Давай. Что, на пятую поедем? Такая самая наверное. Нет. Поедем сейчас, смотри, на землянку у Каупака еще подивимся. Давай. Пока, дивиться. На землянку Каупака. Месячно, да, да. Вот да колпак, колпака лучше земля на ходу. Боже, да, ну, давайте, Не закрывать, а я прорву Так, фонарик. Чувствовала моя попа, наверное, что фонарик надо брать с собой. А что, не а Новый сруб. А ты что, военный? тут были. Да, колпак жив. Тут партизан жив. Сумский партизан. Тут холодно, чтобы не заболеть. Далеко? Ричка Сейн. Хорошая речка. Гуляк, и поехали, уже до дома. до дома. Матвей, ты подписчикам скажешь, но возле какой речки мы остановились? Я знаю, что это за речка. Матвей не знает. Как называют? Давай я, шубу, я тебе подскажу. а? Правильно. Речка Сейм. Матвей, а что мы сюда останавливались? Дед, пикник? У нас получился пикник? Получился. Мама, а вам понравился пикник? Вчера здесь справимся. Поехали.